мне рассказать о конференции Евротаск и вообще, что такое Евротаск, потому что не все знают, что это. So I'm going to make a very short summary of this history of Eurotask. Поэтому я немного расскажу об истории Евротаск. Eurotask was created in 1984. And that means that for more than 30 years now, the transpersonal has a voice in Europe. Евротаск была создана в 1984 году, и это значит, что уже около 30 лет в Европе Евротаск является голосом трансперсональщика. A first big change occurred when the Iron Curtain fell. Eurotaск was enriched by the participation of new associations of several countries from Eastern Europe. И первое большое событие случилось, когда железный занавес пал. Евротаск был обогащен участием новых ассоциаций нескольких стран Восточной Европы. These associations were born with the help and support of our dear friend Romuald Moll, who passed away precisely 10 years ago from now, September 2008. И эти ассоциации родились с помощью и с поддержкой нашего дорогого друга Румолда Форма, который ушел из жизни ровно 10 лет назад. And with this new association from Eastern Europe, it brought a new energy and a new enthusiasm in Eurotaск that we can still feel today. И это принесло новую энергию и новый энтузиазм в Евротаск, который мы все с вами чувствуем сегодня. As I see it, we had three main different periods in Eurotaск, in the history of Eurotaск. The first phase was the time of connecting, meeting each other, to gather people, friends, with the same interests and sharing the same vision. It was a time of pioneers. И как я вижу, у нас было три основных периода в Евротаск. Первым этапом было время соединения, встречи друг с другом, чтобы собирать людей, друзей с тем же интересом и разделять одно и то же видение. Это было время пионеров. A second period saw the structuring and the development of the association, and a specific attention was directed on transpersonal psychotherapy and transpersonal psychotherapists. А второй период наблюдалось структурирование и развитие ассоциации, и особое внимание было уделено трансперсональной психотерапии и трансперсональным психотерапевтам. We set up with Ingo, there was also Gennady, a small group of people from a specific committee. We set up a criteria, a line with the criteria of EAP, which is European Association for Psychotherapy, to certify transpersonal psychotherapists and accredited transpersonal therapeutic training institutes. Мы устанавливаем критерии для сертификации трансперсональных психотерапевтов и аккредитации трансперсональных терапевтических учебных институтов. Эти критерии согласованы с Европейской ассоциацией психотерапевтов. Это мы делали вместе с Инго и другими коллегами. And as Pierluigi Quada mentioned in during the General Assembly, the last 10 years we tried several times to apply to become member of EAP, so that transpersonal psychotherapy could be represented among the main modalities which are accredited by EAP. В течение последних 10 лет мы несколько раз пытались подать заявку на членство в Европейской ассоциации психотерапевтов, чтобы трансперсональная психотерапия могла быть представлена среди основных методов, которые аккредитованы этой ассоциацией. And despite our efforts and our improvements, each time we applied, they have not accepted us so far. That shows that even today, 50 years after the official creation of our discipline, transpersonal psychology is still seen as esoteric practices, a non-scientific approach, and even a potentially dangerous sect, as we have been told several times. И несмотря на наши усилия и наши
улучшение. Каждый раз, когда мы применяли и подавали эту заявку, эта ассоциация до сих пор не приняла нас. Это показывает, что даже спустя 50 лет после официального создания нашей дисциплины, трансперсональная психология по-прежнему рассматривается как эзотерическая практика, не научный подход и даже потенциально опасная секта, как нам говорили несколько раз. And this is true in various countries in Europe and also around the world. So, as you see, we are not yet established, not taken seriously in the academic world. И это действительно такое отношение к нашей дисциплине мы можем наблюдать в разных странах мира и Европы. Как вы видите, мы еще не созданы, не воспринимают нас еще всерьез в академическом мире. So we have still some more work to do with the help of the whole community. Поэтому с помощью всего нашего сообщества нам еще нужно постараться, есть еще работа, чтобы представить нас как надо. The most recent period saw a sort of flourishing of areas where the transpersonal had a role to play. And we created several departments, new departments with the mission to develop these specific areas, like research, education, transpersonal art therapy, coaching and social changes, anthropology and indigenous knowledges. И самый последний период имел своего рода расцвет в нескольких областей, в которых трансперсональная область должна была играть определяющую роль. И мы создали несколько новых отделов с миссией по развитию конкретных областей, таких как исследование, образование, трансперсональная арт-терапия, коучинг и социальные изменения, антропология и также мудрость и знания коренных народов. All these topics are of major importance, and more work will be done and has to be done in these different domains. Все эти области, которые я только что назвала, имеют очень большое значение, значимость для нас, и нам нужно еще работать, чтобы представить эти знания как аккредитованные. But to me, today we should open a fourth stage in the history of Eurodance. Но, по-моему, мы должны сегодня уже открывать четвертую ступень, четвертый период развития Евротанс. As you know, our world is facing the big challenges caused by the anarchic development of capitalism, liberalism, and materialism, with all the consequences we know about climate change, global warming, destructions of ecosystem, etc. The list is so long that we'll get depressed even before the end of it. Как вы знаете, наш мир сталкивается с большими проблемами, вызванными анархическим развитием капитализма, либерализма, материализма, со всеми последствиями, которые мы знаем, например, изменение климата, глобальное потепление, разрушение экосистем и так далее. Список настолько длинный, что мы можем впасть в депрессию, еще не дочитав до конца его. As human beings, we are all concerned. And I think the transpersonal community should take an active part in this crucial dynamic. And I will develop this point later in my lecture Friday. Мы как люди, мы все обеспокоены, конечно же, всем этим. И я думаю, что трансперсональное сообщество должно принять активное участие в этой важной динамике. Я подробнее об этом расскажу в пятницу в своей лекции. And because the topic of the conference is tools for evolution, it might be the time for us to see how Eurotas, as a non-profit and international organization, can contribute to help the world to really wake up. И поскольку тема конференции «Инструменты эволюции», нам может показаться, что пришло уже время, чтобы Евротас, как некоммерческая и международная организация, могла помочь действительно проснуться миру. We have tools, we have visions, we have knowledge and practices that can be beneficial for the challenges the world has to deal with. У нас есть все нужные инструменты, у нас есть видение вопроса,
у нас есть знания и практики, которые могут быть полезны для всех этих проблем и вызовов, с которыми приходится сталкиваться миру. We require conscious human beings to stand up and collaborate with other positive actors who are already developing thousands of initiatives in many different areas, also outside of the transpersonal community, of course. Мы требуем, мы просим от сознательных людей сотрудничать с нами и также с другими позитивными факторами, которые уже разрабатываются по всему миру в виде тысяч инициатив, не только в трансперсональной области, но и во многих других областях. The transpersonal movement has a message to transmit. We should not stay silent and inactive when the world is burning. When each day so many children and also adults are dying because of starving, and when we see how the destruction of biodiversity is getting wrong every day. Трансперсональное движение имеет определенное послание, есть сообщение всему миру от нас. Мы не должны оставаться безмолвными, пассивными, когда мир буквально горит, когда каждый день от голода умирает множество людей, как детей, так и взрослых. Когда мы видим, как разрушается и подавляется разнообразие. My dear friends, my call is that Eurotas becomes more active in the domains of education, ecology, politics, economy, healthcare, etc. We cannot stay focused only on our inner psychological work, but must become more open to the outer work on the collective. Мои дорогие друзья, мой призыв в итоге состоит в том, чтобы Евротас стал более активным в сферах образования, экологии, политики, экономики, здравоохранения и так далее. Мы не можем сосредотачиваться только на своей внутренней психологической работе. Мы должны стать более открытыми для внешней работы в коллективах, в группе. Tools for evolution must not be considered only for individuals, but also for the societies and even for the entire world. Инструменты для эволюции нельзя рассматривать как инструменты развития только человека лично. Они также подходят для развития обществ, сообществ и всего мира. We have to open this new food for thought quite urgently because the human species is in danger. And in my vision, Eurotas itself can be seen and used as a tool for evolution. Мы должны срочно открывать, подготавливать эту новую пищу для размышлений, этот материал, о котором я говорю, потому что человеческий вид находится в опасности. И в моем видении Евротас можно уже использовать как инструмент для эволюции. Это направление очень важно. This is the direction I would like to develop during these days here with you, additionally with all the very interesting contribution we will have. Это направление нужно развивать уже сегодня, здесь, вместе с вами, со всеми, с помощью всех интересных докладчиков и тех, кто придут их слушать. And this is also my proposal as president of this association for our members to explore how we can concretize positive actions after this conference. Thank you very much. И это также мое предложение как президента ассоциации для наших членов ассоциации. Предложение в том, чтобы мы изучили, что конкретно мы можем сделать из позитивных действий по итогам этой конференции. Спасибо.